Мы уже готовы. Ждем педагога. Когда же он придет, да? Все, компьютер включили, листок взяли, карандаш взяли. Сейчас учебники. Вот все мы вместе. Будут вместе. Поэтому... Ты? Почему? Ну что, как дела? Рассказывай. Плохо, Ты опять грязный, да? Опять весь. Естественно, мы же рисовали. Молодец. Сейчас напишу, Лука. Так, нет, стой, что ты сегодня делал? Расскажи. Пока. Да, он один пошел. Да, потому что мы его встретили, спросили. Ходит один, да, А, единственный. все. Что вы сегодня делали? Мы сегодня рисовали автобус, правда, Ярослав начал отклеивать, не захотел дальше рисовать. Как Вот. говорят, это, Зато да? покрасил 4 детали. Молодец, Вот. молодец. Это Я он не молодец. Но рисовать сегодня не захотел. Ну ничего, ладно. Лицо мы вытерли. На остальном мы уже все сделали. Все. Наш Пикассо закончил свою работу. Сейчас домой. Не, давай, по-чистому, хорошо иди, как ты хочешь, чтобы не запачкать свои ноженьки, да? Ты напиши лошадям потом. Когда одна дверь счастья закрывается, открывается другая. Это, Хорошо. это кто Но написал? мы часто не замечаем ее, уставившись взглядом в закрытую дверь. Хелен Келлер. Вообще такой, да, хороший? Я думал, кто-то написал умную мысль. Нет. Оказывается, это уже до нас написано. Я пока еще не знаю, пока еще придется покупать. Ты пока поднимаешься. Давай. Потом не знаю. Протиколизуй себя, держи немножко. Далеко слишком берешь, я. Извини, уже сразу. Олег. Зачем ты опять открыла? Что? Давай, не командируй, ты уйди. Командир полка. Ты за собой смотри. Сделай вид, что ты не видишь. Ну, конечно, все уже, видишь. Ну да. Уже болтается. Голову поднимай. Зато ускорился. Но он ускорился, но он не контролирует равновесие свое. Не, я хочу посмотреть, как ты поворачиваешься. Нет, это не наш подъезд. Куда пошел? Иди. Все как хорошо Рома пошел, да? Когда надо. Ага. Иди. Хорошо. Я, иди, поднимайся. Вера, что ты на улице так не ходишь?
Будем снимать. Мы камеру поставим и будем снимать. Давай, как ты будешь сам ходить, вот так вот, рука сзади. Давай. Меньше говори, давай, поднимайся. Я выделила время. Ты время тянешь, ешь. Ты 5 раз сказал мама, а дальше не было никаких этих. Я буду говорить тебе 5 раз Ярик, ты меня не услышишь. Я также тебя не услышу, как мне 5 раз говоришь мама, но темы дальше нету. Звук не нужен вот это вообще. Мы идем. Мы уже идем, но без звуков вот этих. Ой. Ты вот упал, разбился спину, все, голова уже лопнулась от пола. Яра, вот сейчас слюни старайся. Слюни, Все рот- будет хорошо. рот закрывай. А то они у тебя как это. Вот, молодец, давай. Иди. Молча иди, думай, идешь как. Не надо говорить, так все видят. Лучше думай, чтобы не убиться. Потому что не о том, видишь, ты начал, я иду, я еще что-то. А ты просто держись, выровняй себя, встань. Еще. Выровняй себя, спину, голову. Еще. А вот теперь иди. Нет, голову подними. Я оторву голову от своего туловища. Да. Вот там жарю. Все уже кричит. Молодец, заходите. Аккуратно. Ну, я открою дверь. Профессионал, давай. Держать надо пальцы. Разворачивать руку, разворачивать. Симу инфаркт будет от ожидания долгого. Она и так уже... Кричи. Мы сколько поднимаемся, она слышала. Уже плачет, кричит. Вставляй. Еще. Подожди, сначала встань. Теперь крути. Крути. Еще прокручивай. Еще прокрути, ты не докрутил. Докручивай. Не все ключи связаны, а сам ключ один. Вот эта голова должна прокрутиться. Вот. А теперь вытаскивай ключ. Вытаскивай ключ. Прямо. Нет, вытаскивай просто прямо. Вот, все, не надо приседать. Аккуратно. Не надо в карман, мы вешаем на ключи ничего. Аккуратно. Аккуратно дверь откроешь. Ну и что, и упал. Ну и что Разбился такое? и остался Что валяться. это? Зачем ты зайди сначала? Не надо как. Ну, можно без На полу. столешницы просто. Без столешницы. Просто на стул сядешь. На полу. На полу. Хорошо, но мы возьмем. Да, там полу. Вдруг сейчас не очень жарко. Ну я поняла, там А пока Ярослав занимается, мы решили как немножко. красиво. Вроде бы ничего. Ну да. Минимизация. Прокатили чем-то. Нет, какими-то этими. Понял, как рассказка, видишь, как прокатили и все. Нормально. Чё? Это у нас еще от доброты. Мы, правда, дождались вот только-только. У нас получается, мы с начала года у Яры по доброте, у нас центр, который бесплатный, получается, должно быть логопед, нет, дефектолог и психолог. Но психолог, так как он занимается здесь, я могу с Юлей, то психолог нам там уже не дают, да, получается, как бы. А сюда нам, в принципе, здесь удобнее. Да, они рядом стоят, два дома. А, нет, ну вру, это же не логопед, это психолог и есть. Психолог, Все. да. Логопеда здесь пока нет. Здесь, получается, 2 дома рядом. Следующий дом я могу для до 14 лет. А здесь вот за стенкой
второе помещение. Там, видела, ребята, там с 14 до 18, кто ли до 20 с чем-то. Уже такие взрослые. А это еще доброта, которая на Врубовую мы ездили. Да, они здесь в вот этом году, по-моему, получили, да, в этом году сделали открыли, ремонт, да. открыли еще один на правом берегу центр. Здесь те, которые далеко. А Яра там забастовку устроила, поэтому, как говорится... Я говорю, давай зайди сюда, пока здесь посидим, чтобы он нас не видел. Он начал, что давай папу, давай маму. Сначала, потом говорит, я с ней не пойду, я с ней не буду заниматься. Она меня не понимает. Ну, она честно новая, да, чтобы она... Ну, чисто она поведенница. Нам что надо решать поведенческие вот эти проблемы. Я сломала тебе опять рюкзак. Ничего, поставлю сейчас. В общем, вот так вот. Сломала как? Ну, круто. Хорошо. Так что мы пока ждем, потом пойдем. Яра пойдет потом, я сам я могу. А Андрюша пойдет к психологу. Да. А это, смотрите, какой цветок, который мы брали, называется как звезда, да, по-моему, она этот. Но здесь, получается, у них еще желтые есть, они как будто бы как цветочек. А у нас, а потом листья отдельно. Вот, но у нас Сима, блин, зараза, она не дает ему опять жить. Она постоянно его обглатывает. И они погибают. Поэтому, посмотри, а я думала, это вообще не живые. Я думала, это все искусственно. А это все живые цветы. Я думала, это все искусственные цветы. Обалдеть. Красиво. И фиалки, это моя любовь. Я их одно время так разводила. Мы когда на Суворова жили, у нас прям весь подоконник был. Мы даже для них искали такую специально двойную, потому что не хватало места для них. Это что там? Да. Здесь прям туалет, что ли? Тут вон еще продолжение, да. Мы не были никогда, я здесь не был. Да, Здесь тут туалет самое. как раз небольшой. Да, здесь. Классно. Здесь вот тоже здоровое здание. Да, там есть кто-нибудь. Нет. Здесь тоже. Показывай нормально. Я не знаю, как у нас плохо. Ну, просто там все. Там народу там готовят, сейчас это будет так теплее. Там кабинеты показывают. Все, ладно, пока ждем. Мы закончили. Мы идем. Что-то не... Я просто сама некоторые слова не различала. Все, позанимался. Тихо, аккуратно. Так, мы пошли. Правда, дождь накрапывал. Здесь недалеко, вот, следующее здание, вон там. Буквально сколько там, 50 метров, да, Мил? Миш, пройти. Наверное, это твой рай. Искать его отражение в предметах черного цвета и слышать в голосе май. Наверное, это твой рай. В лучах оконного света так близко кажется небо, когда глаза цвета рай. И хорошо, что он не знает про такую, как ты, и что в мечтах твоих ванильные снежинки зимой, а под шагами босоногими метели и лед. Он больше никогда из мыслей твоих не уйдет. Тебе не стыдно закричать о том, что это любовь. Его слова на 3 минуты так прожгли твою кровь. Ты продолжаешь повторять себе, что все хорошо, но понимаешь, он ведь нужен еще. Наверное, это твой рай. Бродить, срывая букеты
так их спасая от ветра. И врач, что дарит цветы. Конечно, если б не он, ты не встречала б рассветы твоей холодной планеты, в которой делят мосты. И хорошо, что он не знает про такую, как ты, и что в мечтах твоих ванильные снежинки зима, а под шагами босоногими метели и лед. Он больше никогда из мыслей твоих не уйдет. Тебе не стыдно закричать о том, что это любовь. Его слова на 3 минуты так прожгли твою кровь. Ты продолжаешь повторять себе, что все хорошо, но понимаешь, он ведь нужен еще. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. As you fade away, as you fade away.
всем привет. Сегодня вторник. Сегодня, честно, очень тяжелый день был как-то у меня. Надо было с утра я ездила в поликлинику. Сейчас дождь целый день же идет тоже. Но мне надо было съездить. То есть мы должны были сегодня пойти на лошадей, на занятия по терапии, но отменилось занятие, там у них соревнования. И нашего коня, его, в общем, как бы стараются не грузить. Короче говоря, вчера в 10 часов вечера нам тренер написала, что занятий не будет. И мы ушли домой, не поедем сегодня. Поэтому хорошо, я вовремя не поменяла свое расписание. И осталось... У меня была запись к эндокринологу на сегодня. Вот. И я записывала, чтобы как бы я сейчас прохожу все... Спонсоризацию проходила. Я просто пока через дороги перебегаю. Они ведь телефон камерой останавливают, поэтому думаю, не буду я их задерживать, пробегу. Короче говоря, я диспансеризацию проходить начала еще в конце апреля. Но как-то так все это затухло. Спирограмму вот это я еще тоже не сдала. То есть как бы это для себя надо. Но я делаю только на основании рентгена. Вот так можно сказать. Короче говоря, поэтому я пошла к эндокринологу. Меня, как всегда, поплевали на меня. Сказали все-таки, что это климакс. Все проблемы то, что да. Но все-таки возрастные. То есть как бы оно само по себе началось. Да, может быть, раньше времени, но из-за моих вот этих нагрузок, я так понимаю, что, может быть, оно и хорошо. Еще бы через пару лет это были большими такими проблемами по всем параметрам. То есть, грубо говоря, пока они функциональные, да, получается, из-за усталости. Вот видите, понятно, что пошло резкий набор веса, спровоцировал, да, вот это все, то, что сейчас меньше стало, потому что после как у меня была травма ноги, я стала меньше двигаться, естественно, я стала набирать вес, набрала вес, не могу тренировать Ярика из-за ноги. И все в одну кучку, да, вот так вот сошлось. И, короче говоря, эндокринолог, правда, дала мне направление, это я пойду в пятницу сдам, там кровь еще раз перепроверить, потому что у меня была пониженная. И они стали говорить, что смотри, это в будущем диабет, да, типа преддиабет, если что, когда сахар низкий. Но сегодня я посмотрела, сегодня анализы, у меня только гемоглобин пониженный. В принципе, остальные уже практически вышли в норму, но это я полгода сплю. Я вот просто реально сплю. А за то, что витамины глотаю, хочу есть. Ем, поправляюсь. Ну, то есть, как бы здесь такая, да, Петрушка сказала заниматься, начинать. Но сегодня уже, наверное, нет. Но я, правда, сейчас вышла погулять, походить. А уже со следующего дня, завтрашнего дня, буду как-то пытаться больше на тренировке, на быструю ходьбу, а потом уже и бег, когда чуть-чуть сброшу вес. Так, это так, немножко обо мне. Предисловие. Сейчас расскажу вам про эту аллею. Многие стали как-то потерялись у нас. Сейчас покажу. Типа, мило, что это за аллея, с чем она связана, почему. В общем, я, во-первых, не блогер политический, я просто показываю то, что в нашей жизни было. Когда перед 29 мая у нас поставили с той стороны именно Великой Отечественной войны. Поэтому, когда я шла в тот день, я прочитала здесь, что он повторил подвиг и тоже, да, погиб героически в Сирии, а он сделал это последней гранатой, он подорвал себя. Это герои нашего времени. Герои России. 2022 год. И я немножко неправильно стала информацию преподносить, сказала, что которые ребята, то есть я думала, что здесь на самом деле аллея погибших ребят. Но здесь ребята не все погибшие, здесь просто герои России, герои нашего времени. Этих вот, потом мы уже стали слушать, читать, смотреть. Вот, в принципе, Антон Старостин, как я поняла, но вот это меня потом исправит еще раз, он не погиб, он просто герой получил. Здесь поставили такую аллею. Эта аллея начинается с той стороны, начинается героями Великой Отечественной войны. Это ребята наши, которые вот сейчас. Это, по-моему, тоже жив остался. Ну, в общем-то, короче говоря, здесь вот, конечно, есть, которые цветы клали. Ну, Жогу все знают, наверное, многие. Жога погиб, конечно, это вообще для меня был шок. Очень классный. Ну, не знаю, мне нравится он.
хоть как то что, но это мое личное мнение, никакой политики, просто жалко, конечно, вот у него даже, видите, ленты специально поставили, цветы, он погибший, тоже герой России. Кстати, ему недавно отцу Путин поручил. Вот Екатерина Иванова, она жива, она просто получила ранение, и они ей вот осколочные ранения. И Путин тоже, по-моему, там не Путин, там, по-моему, Шойгу, что ли, ей приносила. Но это я как-то смотрела. В принципе, то есть здесь, получается, они не все. Здесь тоже, как бы, эти, по-моему, все. Оставшиеся ребята. Потому что мне потом, я сначала просто, когда начали с той стороны, первый был погибший парень. И я думала, что Алекса, по-моему, тоже живой. Вот. Потому что мне как-то Андрей сказал, не, здесь не все погибшие, но просто тот ролик, он вышел, я как-то шла. Ну, то есть блоги чем отличаются от каких-то политических каналов? Ты идешь, и ты просто об этом рассказываешь, просто это показываешь, свою жизнь, то есть свое видение, да? То есть я увидела, и мне показалось, вот видите, в принципе, те ребята, которые живые, у них поубирали. Там, по-моему, всего у 2 или у 3 ленточки оставили. Ну, рассуждать о том, что это герои Великой Отечественной, или здесь просто сделали вот такую аллею именно героев России. Не Великой Отечественной, да, там, то, которые те герои Советского Союза, наверное, а это просто герои России. Это летчик, как я поняла, это штурман. Я не знаю, там он погиб, но, по-моему, тоже нет, потому что те, кто погибли, у них ленточки. А ребята вот просто... Это мотострелковый отряд. Короче говоря, получается здесь такая немножко поправочка. Ну, а вот это уже полковник генерал, это уже герои, я так понимаю, Советского Союза. Ну, показываю, да, показываю, я блогер, я показываю свою жизнь, это наша жизнь, наша история. Раз мы ходим здесь, я рассказываю Ярику. Они, кстати, погибли тоже, видите, не в войну, они все погибли позже. У нас даже здесь есть целая аллея, вот я потом, ну, этот ролик уже выйдет раньше, где я рассказываю, где их расстреляли, потому что в свое время Калугу сдали, чтобы она не понесла потерь. В этот 42-м погиб. Короче говоря, чтобы город не разбомбили и сохранить мирных жителей, Великую Отечественную Калугу сдали немцам полностью. То есть военные ушли и оставили город. То есть, чтобы не было потерь между мирными жителями. Поэтому, ну, они расстреляли показательно. Здесь были 20 человек, которые там связисты, что-то, ну, своих. Вот они их собрали. Так, ну, те, кто помогал, может быть, что-то. И их вот у нас на Театральной, их расстреляли. И у них даже там есть своя монумент, свой этот надпись. Но я, честно говоря, мы туда еще не дошли, еще как-то то холодно, то что-то. Вот. А потом уже на обратном пути отбивали. Но, то есть, как бы говорят, что Калугу они сохранили полностью. Все. Поэтому это вот такое маленькое было вступление. А я сейчас хочу пройти в фикс-прайс, пройтись, просто прогуляться, чисто голову промыть. Мы говорим, сегодня тяжелый очень день. Сейчас схожу, посмотрю, что там в фикс-прайсе, просто разгрузиться. И потом вам расскажу. Так, стоп, мне еще не сюда. Следующее, все, я все думала, что мне сюда идти. Так что пока еще расскажу. Потом мы пошли. Яра поехал. Я, в общем, пришла с поликлиники, забрала документы. В общем, что дистанциализация не пошла уже вот на эту дыхалку. Думала, потом в пятницу, когда пойду, подышу. Приехала домой, пошла, забрала продукты. Приехала домой, здесь меня уже Андрей встретил. Мы собрались и поехали на занятия с Ярославом. Я могу. У него сначала был психолог 40 минут. Вот. Ну, кстати, Андрей это все снимал. Так что, может, в начале ролика вы уже это все увидите. Или сейчас я поставлю вот в конце. После этого, что было у нас. Наверное, так даже лучше, чтобы было понятно. Ну, потом мы пошли к психологу с Андреем. И опять мы не нашли общий язык там по поводу Ярослава. В общем, чуть-чуть поругались. И Андрей соскочил, ушел, обиделся. И вот до сих пор со мной не разговаривает. Типа я на него наезжаю незаслуженно. И, короче, у нас
перед психологом получилось. Но она составила, я потом с Яськой вернулась, а он домой ушел. Раньше уехал. Я сейчас пришла, покормила Яську, все. И думаю, пускай Яська там посидит, а я просто хочу прогуляться, походить, чтобы не жрать. Опять я нашла эти простыни, мне так нравятся, они здесь на растяжках, то есть вот фикс-прайсовские, они хорошенькие, они такие вот у Ярика, кстати, зеленые. Мы один раз как-то купили, и больше у нас не получается. А сейчас опять здесь красивый цвет, именно, он, знаете, какой, голубой, на синем, там эти кошечки. И одна фигурная. Думаю, сейчас возьму как раз Емельку еще на смену, и Андрея. А Емель один раз брала у нас на Валберес, по-моему, 600. И вот я 2 раза брала 2 простыни. Я брала цветные, одну зеленую, одну, я уже не помню какую, у Емельки розовая. А у нас зеленые, да, вот сейчас серую мы купили. И ничего сделать не могут, и все. Не пробивают они. Не получается. И опять они мне их не пробили. Так что вот так и печалька печальная. Ну, как бы каждый раз приходить ругаться и что поговорить, что я хочу. То есть, как бы здесь можно, понимаете, здесь фасон такой, что подойди, возьми и скажи, что я хочу. То есть у вас выложено, ценник стоит на нее. Пожалуйста, пробейте. Ну, тоже жалко людей. 300 рублей вешать на девчонок, на магазин. Как-то не того. И у нас еще одна супер новость. У нас каждый день, знаете, как на этом, на взрывчатке. Андрей, конечно, это все сколько дней бесится из-за этого, я так понимаю. Но, в общем, вчера я должна была бабуле купить билеты. Уже должна была выкупить все, но надо было опять же это разбираться. То есть теперь она задние не хочу, хочу передние, да, ну понятно. Мы с ней сидели, вагоны, там где кондиционеры. То есть она сначала говорит, что все равно, потом, конечно, ну я понимаю, но это несерьезно. Выбирать вагон без кондиционера и без биотуалета. Представьте, жесть. Она говорит, мне все равно, нормально. Я говорю, в смысле нормально? Там будет на чаше прохладно, я говорю, сейчас, это будет июнь. Ну, в общем, потом решили. Я говорю, езжай раньше. Но там надо, чтобы туда приехать. В субботу, потому что там встречать некому. То в субботу, то в воскресенье, чтобы там кто-то мог перевстретить. Ой, в итоге они крутили, но вчера потом мне надо было советской шоколад ел, поперепачкался, с Андреем опять поругался. В общем, разосракались. Я потом это все убирала. Я уже не стала покупать вечером. Сегодня мы поехали на занятия. Вот. На этой всей почве я психологу начинаю это все высказывать. Мне надо научиться высказывать людям, понимаете? Вся беда моя в чем? Что я знаю, что я права, но я не могу свою правду говорить, именно доказывать что-то, объяснять. Я стараюсь вообще уходить от вот этих всяких сказал мазал. Ну и, короче, я бабуле потом звоню и говорю, Андрей, у вас? Она говорит, нет. Ну, что случилось, я так немножко... В общем, сама с собой разговариваю. Оказывается, она перестала записывать. Времени больше нету, было на телефон, сейчас я немножко удалила. И, короче говоря, получается так, что мне бабуля сказала, что, ну, из-за чего, да, вот это, что ему не понравилось там. Она сначала вроде как, типа, что Яра это все понимает. Ну, то, что разговоры при Ярике, да, вот эти ненужные. Я говорю, ну, конечно, понимает. Она говорит, ну, ты права, да. Ну, в общем, мы поговорили. Через минуту бабуля мне перезвонит, говорит, ты знаешь, я тут решила, я не еду. Мне тяжело, мне трудно, я боюсь, я не хочу. В общем, я боюсь, доеду, не доеду. И, в общем, теперь она не едет. Ну, короче говоря, потом я вот домой пришла, и она мне уже так конкретно, что я... То есть я как бы хорошо, что я не выкупила билет, я хотела, уже у меня были ее паспортные данные, и только надо было их вставить. Она говорит, не, ничего не надо, я типа не поеду. Я тут передумала, думала, и теперь я не еду. В общем, вот так вот. Так что теперь бабуля у нас все-таки не едет никуда. Потом, говорит, может быть, если что, поеду только до Воронежа. Ну, понятно, что она хотела, да, вот Новосибирск, это, конечно, надо с пересадкой. То есть на Москву тоже нужно тратиться
сейчас вот в поездке туда, если бы у нас была машина, то да, было бы легче, у нас машины нету. И причем, что она хочет в тот же день, когда мы уезжаем, то это просто вообще не разорвать. И получается, что мы 8:30, а она в этот же день хочет тоже ехать, да? Ну, а мы 8:30 уезжаем. Ну, то есть, как бы здесь, получается, Андрей должен или нас отправлять, или ее. Короче говоря, под Москву вроде отпадает, потому что там большие переходы. На такси она не хочет туда ехать на машине, ей жалко деньги. И в итоге, в общем, такая петрушка через Калугу теперь тоже не хочет ехать. Самолетом она тоже не хочет лететь. В общем, я не знаю, я в эти дела не лезу. Я человек маленький, Андрей истерит из-за этого тоже, что никак бабуля не определится, он и не хочет. Он говорит, завтра там свалится, что сделает, где мы там, как мы там, что мы будем с ней там делать. Но он ей тоже ничего не говорит. Ну, типа, что это ее решение. Она взрослый человек. И принятие ее она сама должна принимать. Так, ладно, если меня здесь не собьют, то я перейду лечать, блин. Обалдеть. Но я иду с телефоном, и они тормозят. Ладно, зайду. Наркоманские штучки себе возьму в последний раз. Последний раз. Последний раз. Наверное, это твой рай. Искать его отражение в предметах черного цвета и слышать в голосе май. Наверное, это твой рай в лучах оконного света. Так близко кажется небо, когда глаза цвета рай. И хорошо, что он не знает про такую, как ты, и что в мечтах твоих ванильные снежинки зимой, а под шагами босоногими метели и лед. Он больше никогда из мыслей